Вот, отлично, все. Вот он, отлично. И вот, уши не видны твои. Вот она, прическа. Отлично. Я же тебя вижу со стороны. Ну, я фотографирую. Так хотелось сесть, маникюр сделать, педикюр. Надо же люди как ухаживать за собой хорошо, красиво. Удовольствие получают. Видела, там никогда мало было. Пойдем. Там только пришла. Я надеюсь, что волосами это сделать. Вот это что такое, смелость. А как мы будем? Ну, не первый. Он выскочил. За тобой будет идти. Вот и наступил тот час прощальный.
Сейчас вниз Юрий как-то Да красиво. ладно, отсюда видно. Я сейчас выставлю. Директору колледжа Шевелева Жанне Николаевне, заместителю директора по учебной работе Непорожней Галине Викторовне и заучу Маковой Зое Владимировне. Детей дошкольного возраста, воспитатель дошкольных учреждений для детей с недостатками умственного и речевого развития и выдать дипломы с отличием Латыповой Александре Александровне.